Добрый день, очередной добрый день в нашей студии. И сегодня с нами два человека, которые знают все про то, что происходит между Ираном и Россией в культурной и киносфере прямо сейчас. Это Араш Даруди, гендиректор компании Sapphire Animation, и это компания, специализирующаяся в производстве и дистрибуции аудиовизуального контента из стран Ближнего Востока, но в первую очередь из Ирана. И Алексей Богатырев, советник гендиректора компании и главный редактор аналитического центра Sapphire Analytics. Я правильно? Магер. Сокол-2 — это Сокол-1. Координаты цели направлены. Объект покинет воздушное пространство нашей страны менее чем через несколько минут. Немедленно начать операцию. Все чисто. Приступай к работе. Приступай к работе. Я боюсь. Ради бога, оставьте меня в покое. Рейс зарубежный, пилот не идет на посадку. Хочешь сказать, все руководство страны на совещаниях в одно время? Что-то случилось, я уверена. Цель встретилась с неизвестным мужчиной в том же магазине, где была встреча с Казими. Пацан, с которым ты таскаешься, он хоть что-то знает про разведку? Хорошо, храни тебя Бог. Опять не высплюсь. Раз так не думаешь, ты идиот. Тебе надо было лишь пораниться. А ну стоять! Поступил некрасиво. 12:36. Разве кто-то решит пойти в суд из-за какой-то одной незаконной сделки? Или же решит? И это значит? Значит, что тот, кто забрал $1 миллион, сбежал из страны. Но все думают, что деньги все еще где-то в Иране. Хотел тебе напомнить о законе. Когда ты у них в тюрьме, миру абсолютно безразлично, где именно ты находишься. Они не станут отчитываться. Многие замешаны. Мне даже больно об этом думать. Ты еще не знаешь их имен. Сегодня произошло уникальное событие. Впервые за долгое время вектор отношений между нашими странами, Россией и Ираном, изменился кардинальным образом. В первую очередь нас интересует, конечно, там есть... Мы подписали соглашение о всеобъемлющем сотрудничестве. Ну, на самом деле, это давайте назовем вещи своими именами. Это, по сути, союзнический пакт. Но в нем присутствует и элемент культуры. А вот это, здесь у меня возникает очень много вопросов, если со всем остальным, так, пусть разбираются профильные специалисты, мы не военные, мы не инженеры, а вот что касается культуры, я об этом хотел бы поговорить с нашими гостями. И у меня самый первый вопрос. Скажите, пожалуйста, Россию Иран интересует как цивилизация, как культура. А насколько вообще иранцам-то интересна Россия? Давайте прямо, вот я вот, что называется, начну с лобового такого вопроса. А я могу ответить тоже лобовым. Угу. А и отвечайте, я только знаю. Это очень жесткий вопрос, мне кажется, потому что если я хочу ответить, может быть, ответ не очень приятно для российских. Это прекрасно. Да. Дело в том, что мы из рождения, мы иранцы из рождения всегда слушали о том, что Россия завоевал часть Ирана. Это, конечно, вернется еще давным-давно, 250 лет тому назад, когда была Ирано-российская война, где-то в начале 19-м. Такая долгая историческая обида? Да, такая долгая историческая обида? Потому что есть... Наверное, кто-то извне, который постоянно об этом напоминает. Даже сейчас, когда начинается какое-то хорошее отношение между Ираном и Россией, сразу появляются какие-то статьи от, например, BBC или от другого, как Iran International, который всегда напоминает, что Россия кидает, Россию нельзя доверять. И, к сожалению, основной часть иранцев, которые тоже учились в Западе,
на них действует пропаганда Запада. Поэтому очень-очень мне жаль, что мало иранцы знают про Россию. А это вина, мне кажется, России, который должен правильно себя пропагандировать. Особенно царской России, России Советского Союза и сегодня Россия, они отличаются друг от друга. Поэтому никто ничего не знает. Всегда говорят Россия. То есть иранцы вообще ничего про нас не знают? То есть вот прямо вот так вот, то есть вообще ничего? Ну как ничего? Сейчас знают, например, Россия напала на Украину. Я сейчас говорю про обычные люди. Обыватели, Я да. про этого Обыватели, говорю да. сейчас. Я не говорю про людей, которые действительно что-то знают, изучают чего-то. Я про люди, которые на улице, таксисты, обычные, которые покупают. Они в основном смотрят все эти СМИ, западные СМИ от спутниковых антеннах, и они их больше верят, чем свои СМИ, к сожалению. Конечно, эти слова очень для меня, может быть, потом будут проблемные. Ну, я бы такой вопрос задал бы тогда. А в соглашении, я не знаю, насколько вы, Алексей, скажем так, в курсе этого именно момента, но в соглашении-то вообще-то как-то затрагивается тема, что больше будет информационный, культурный обмен, или все больше про оружие мы и про нефть, газ? Я не знаю. Скорее всего, больше всего это экономические, которые будут, наверное, объявить об этом открыто. И, естественно, это военно-оборонное сотрудничество, которое нам все, наверное, не скажут. Не, ну и не надо. Нам не скажут даже, если подпишут, это будет закрытие для нас. Но я думаю, культура, к сожалению, будет самой минимальнее и мизернее. Это, Алексей, скажи, это вот, по-твоему, это ошибка или упущение? Вот ты, в данном случае, чтобы Араш не подставлять, это упущение, ошибка или недогляд какой-то, что культура там вообще никак не затронута? Там культура, мне кажется, все-таки она в какой-то степени будет затронута отдельной статьей. То есть сегодня подписывают документы. Есть блок, образно говоря, который мы называем гуманитарным блоком. Ну. Этот гуманитарный блок будет расшифрован и детализирован в некотором периоде времени, который наступит вот после сегодняшнего подписания. Будут встречи соответствующих министерств, ведомств, и они будут вырабатывать некую тропу очередных действий, понимая, что надо пройти путь от точки А до точки Б. То, что сейчас рассказал Араш, это объективная картина. Иранцы, когда русские туда приезжают, кажутся настолько привлекательными и доброжелательно настроенными людьми, но это Восток. На Востоке не принято говорить какие-то плохие слова, особенно у себя дома. Тем не менее, когда вам с детских лет люди маленького возраста идут в школу, они уже в этот момент имеют у себя в голове представление, кто есть кто. И если в 1801 году по 1813 год проходила Первая Персидская война с Россией, когда Россия защищала грузинский народ, который обратился за помощью, но это, тем не менее, был народ так или иначе, находящийся в сфере влияния Персии. А что, об этом кино снимали, сериалы есть в Иране? Просто дело в том, что просто долбить людям в мозг тем, что вот плохо, 1801-1813, ну, как говорится, мы все знаем про войну 812 года, еще и потому, что у нас был Лев Толстой, и была «Война и мир» и так далее. А насколько вот эти все вещи присутствуют в иранской культуре? Просто, ну, не может быть, что просто вот папа, мама, помни, сынок, что с 1801 по 1813 мы, русские с нами воевали. Но это наверняка же присутствует и не только нашептали на ухо ребята из BBC, это же ведь присутствует и в культурном фоне, в телевизионном, еще в чем-то. Ну, вот в общем-то, честно. я хочу сказать, что, во-первых, про даты никто ничего не знает, что это было 250 лет назад, это 300 лет назад или это 100 лет тому назад. Это то, что Россия завоевала часть Ирана, ну, Южный Кавказ, можно сказать, или Средний Кавказ. И в фильме много про это сняли, но они всегда снимают тот момент, когда произойдет тот факт, когда подпишет мирное соглашение между Персией и Ираном, и Иран должен давать и землю, и деньги. Вот. Только про это.
И это, конечно, тоже есть разные рассказы. Конечно, мы знаем, что, например, Грибоедов, когда стал послом России в Иране, у него миссия, чтобы вернуть жены иранцев, которые из Армении были или из Грузии, силой обратно в Россию. А это же Восток. Как можно жены у мусульман забрать и отправить назад? Из-за этого, то есть только эта часть в основном начинает снимать. И все эти жестокости к этому. Поэтому все-таки опять как будто защищают Иран, что они защищали свои семьи. Поэтому так получилось. Но это, конечно, тогдашние падишахи, они были очень слабые, они отдали просто так... Жен? Нет, земли иранские. Земли да, отдали. да, да. Ну вот что касается жен, это вообще на самом деле явно находится за пределами школьной программы. Мы все знаем, что Грибоедова опознали там по кольцу на пальце, то есть его растерзала толпа, но что его прислали с такой миссией разорвать, по сути дела, семьи. Нет, я-то об этом в силу образования знал, но я не уверен, что об этом знало большинство наших зрителей. Слушайте, а сколько еще, Алексей, таких вот сложных моментов, которые мы не знаем, и которые мешают иранцам? Ведь это же все вопрос большой политики в том плане, что нам обо всем снимать сериалы вместе с иранцами. И вообще, надо ли снимать вообще об этом сериалы? Надо ли вообще что-то делать на этот счет? На мой взгляд, вообще персона Грибоедова – это персона, которая российской историей, мягко говоря, недооценена. Это человек, который, по признанию современников, заменял 20-тысячное войско, находясь один в Тегеране. Это блестящий представитель своей эпохи. Человек в 11 лет, поступивший в университет на 3 факультета. Вундеркинд, давайте прямо говорите. Вундеркинд, да. Человек, свободно знавший 3 иностранных языка. Так получилось, что он еще и персидский свободно знал. У меня вопрос такой, а вот это все, я понимаю, это история, но мы-то говорим в данном случае про медийную составляющую. Я вот прямым текстом хочу спросить, тут Джеймс Бонд нервно курит в рукав, но у меня вот вопрос, а насколько было бы интересно российским и иранским зрителям копродукции, например, сериальные, рассказывающие вот об этом, обо всем, российские и в то же время иранские, или же будем ждать, пока оно само рассосется, или BBC снимет что-то подобное? С учетом происходящего, ждать, что оно само рассосется, на мой взгляд, необоснованно. Мне кажется, что с учетом того, что иранские историки, в 30-е годы был создан Тегеранский университет, первые 3 года Тегеранский университет делал что? Они изучали историю и формировали объективный к ней подход, в том числе шахский период. Именно тогда родилось название Иран, как страна ариев. Именно в те годы формировались объективные статьи выдающихся иранских историков, которые на самом деле события 1829 года, а точнее 30 января, подали более-менее объективно. То есть ты имеешь в виду, что иранская история, как и высший краткий курс истории ВКПБ, это такая искусственно созданная, если можно так выразиться, конструкт. Вот давай прямо честно говорить, вот 3 года они занимались тем, что писали историю Ирана, как ты правильно заметил, в таком вот виде, который оказался внешне приемлемым и понятным. Логичным. Конечно, тем более, ни для никого не секрет, что иранцы в тот момент были близки с Германией. Много иранцев жило в Германии, и немцы оказывали очень сильное политическое и бизнес-влияние на элиту. И зачем им защищать интересы англичан? Они показали все как есть. Дело в том, что 3 года, ты сам проговорился, в течение 3 лет ученые придумывали и осмысливали историю Ирана. Вот у нас сейчас новый исторический поворот. Араш, у меня к тебе вопрос такой. Мы сейчас 3 года будем только уже не ученые, а медийщики будут придумывать новую историю 2 наших стран. Потому что для России эта проблема стоит точно так же. Россия сама себя вот последние 30 лет не осмысливала. И вот мы сейчас что, опять вместе будем придумывать фильмы, сериалы, мультфильмы? Что мы будем делать вот все вот? Я думаю, мы должны сейчас уже начинать работать. То есть уже время прошло для того, чтобы думать. Надо быстрее какую-то тему выбирать и начинать совместно чего-то сделать. Потому что есть интерес со стороны Ирана, со стороны России, я не знаю, интерес есть. Конечно, устно говорят, интерес совместное производство
кино или мультики есть, но почему воля нет, я не знаю. Но в Иране сейчас проблема в деньгах. Мне кажется, частные компании или инвесторов сейчас в Иране не готовы участвовать в этих делах. Потому что они не знают российский рынок. Они не знают вообще России. Они боятся до сих пор. Есть такая мысль, что в России бандиты есть в 90-е годы, и их могут, в общем-то, остановить дальнейшая работа, их украдут, потом, не знаю. Поэтому частный инвестор очень трудно, их можно привлекать в России, особенно киноиндустрии. Поэтому тут нужна действительно воля государства. Государственные бюджеты должны здесь быть участвовать. Да. А государство тоже не может, иранские, то есть государства инвесторов не могут договариваться с частными инвесторами в России. Они не знают. Поэтому должны еще иранские найти партнера, например, в лице гостелерадиокомпании России, чтобы они вместе инвестировали чего-то. А у меня тогда вопрос Алексею. Алексей, скажи, пожалуйста, извини, что я тебя перебил с Грибоедовым. Это интересная тема, но мы сценарий с тобой напишем про убийство Грибоедова. Обязательно. Это отдельная песня, раз такая штука пошла. Я вижу, что там у тебя просто руки горят. Но меня другой вопрос интересует. А скажи, пожалуйста, ну хорошо, вот у иранцев есть желание написать, вот у нас сейчас табула раза, чистая страница, у иранских вещателей есть желание написать эту историю заново. А почему в России-то мы как-то странно относимся вот к этой части нашей истории? Об этом мало кто догадывается на самом деле. Есть специалисты, которые открыто говорят, что да, у нас трудности с нашим имиджем в Иране. Есть формирование политики, ну, скажем так, если уж на то пошло пропаганда, не пропаганда, как мы это не называем. То, как мы формируем медийку там сейчас, к сожалению, это Google Translate. То есть приходит мысль светлая, надо передать такую-то новость или такой-то посыл. Вот как мы написали это по-русски, так мы это по-русски перевели на фарси, и так London это выдается... is the capital of Great Britain, вот так, что ли, вот примерно, да? A kind of such speech. Соответственно, это ни один восточный, а тем более иранец, как человек, который уважает себя, он не будет слушать ту пургу, которую он воспринимает как рекламу. Реклама по-немецки, сам знаешь, это вербунг. Напоминает слово вербовка. Поэтому то, что ты даешь своему собеседнику, он должен любить. Ему эта речь должна казаться настолько вкусной, как в свое время... Когда ты смотрел футбольные репортажи по футбольному каналу НТВ, их вел Розанов, например. У него что ни слово, это в высшей степени литературная речь, которая подается настолько красиво, настолько облекается в некие рифмы, что ты смотришь футбол... А мы с Ираном разговариваем косноязычно, то есть это самое совсем косноязычно? Google Speech. Это да, так, я хочу так сказать. Так как я работал почти 10 лет в «Голос России», и я, кроме того, что был диктором на персидском языке, еще перевел много статей, конечно, это статьи, некоторые из них вообще были ужасны для иранских слушателей, потому что эти статьи написали россияне по своему взгляду. Написали, да, поэтому перевести его именно так некрасиво было. Я просто хочу вам пример сделать, что, например, в BBC или того, таких СМИ, которые есть персидскоязычные, там все материалы, которые готовятся для иранцев, пишут иранцы там, в Лондоне. Поэтому я, который здесь нахожусь и читаю новости про Россию, я вижу, что там одни вранье написано, но такой он сладкий и красивый, что если я не знал, да, я начинаю даже верить, хотя я не верю их, но просто мне смешно, но мне приятно его читать. А теперь почитаем то, что Спутник пишет на фарси. Отвратителен. То есть он наборы слов, которые некрасиво для иранцев. Ты устаешь, читаешь,
2 новости читаешь, все, уже ты не хочешь читать, потому что он какой-то так. А Это проблема в том, что даже, я не хочу критиковать сейчас государственные Не, мы СМИ. никого не критикуем. Мы Просто я критикуем хочу Google. сказать, что переводчики, которые переводят, он даже не знает персидского литературы. Он просто теперь уже с помощью Google Translate просто глаголы и эти он как-то сделает более правильнее. А так мысль, он некрасиво получается. Вот я сразу могу сказать, коллеги, иранский рынок заслуживает того, чтобы его рассмотреть. Это почти 100 миллионов человек. Это такой рынок достаточно мощный. И, что самое главное, достаточно высокой покупательной способностью. Можно скромничать по поводу благосостояния иранцев, но, тем не менее, это не самый бедный, скажем так, рынок на Ближнем Востоке. Поэтому зритель, с точки зрения зрительской, скажем так, покупательной способности, с ним надо работать. Конечно, не косноязычно. Но тогда развернем ситуацию обратно. Значит, Россия не умеет работать с иранским зрителем. А теперь у меня тогда следующий вопрос. Иранское кино, оно, в принципе, очень специфическое. Скажите, пожалуйста, а насколько сложно вообще продвигать в России иранское кино? Тоже языковая проблема? Или это другого типа проблема? Дело в том, что кино в Иране, можно сказать, разделяется на 2 направления. Один для внутренний рынок, который даже если мы его очень красиво переводим, дублируем, все равно россияне не понимают. А другой – это фестивальное кино, которое опять не для всех понятно. Это больше всего для кинокритиков можно вызывать интерес. Недавно уже начали, конечно, сделать кино более менее коммерческий, международный. Но проблема в том, что те, которые сделают уже это кино международным, они все равно не знают, как это провести маркетинг за рубежом. Они никогда об этом не думали и не могут. И поэтому, когда появляется кто-то действительно с хорошим кино в России или другие страны мира, из-за того, что они не умеют его красиво подавать, или иметь гибкости к переговорам, видишь, что это кино либо не продается, либо непонятно, как продано, и просто кто-то продает, и потом ты не знаешь судьбу этого кино, куда пропал этот, например. А у меня к Алексею вопрос. Слушай, у нас получается тогда ситуация, что сидят иранцы, которые не очень хорошо себе представляют. У нас тоже есть кино, снятое россиянами, для россиян на русском. Это вот то, что мне часто отвечают представители платформ, когда я задаю вопрос: ребята, а вы про экспорт думали? Не, мы для своих снимаем. Вот это у нас та же самая проблема. Второе – это фестивальное, высоколобое, умное, красивое, доброе, вечное кино. Оно прекрасно, но оно фестивальное, у него ограничено это самое. И вот тут мы наблюдаем постоянно, как мимо нас постоянно плывет какой-нибудь голубой «Титаник» американского, корейского, японского, китайского сейчас кино, которое быстро коммерциализуется. И что у нас получается? Союз с культурной точки зрения 2... Иран не очень хорошо умеет это делать, и мы не очень хорошо умеем это делать. Будем вдвоем учиться или что делать-то будем? Я не скажу, что иранское кино, оно такое вот занудное, не занудное. Не в занудности дело, это не занудность. Мы про коммерцию, если будем с тобой говорить, ты же сам понимаешь, что, образно говоря, я выигрываю госконтракт. Я выиграл госконтракт на строительство условно-газовой трубы какой-нибудь, где-нибудь. Я получаю госконтракт и должен его выполнить. Я иду в банк, получаю кредит на строительство той или иной трубы, и я понимаю, что я должен построить объект таким образом, чтобы я заработал денег. А теперь внимание. В кинематографе свой бизнес. То есть ты понимаешь, что кино может зайти, а может не зайти. К чему это приводит? Что есть такой подход, что предсказуемость бизнеса как такового, она не существует в кино как таковом. Поэтому давайте-ка мы вот дадим им денег, они каких-то своих там доложат, сделают продукты, дай бог все получится. Что-то заходит и что-то зарабатывается, но львиная доля приводит к чему? Ты здесь картину, допустим, окупил, но ты ее, делая картину здесь, ты не думаешь о том, чтобы картина принесла деньги. Потому что тебе дали деньги от государства, а возврат этих денег нужен. Ты как в банках за строительство, за покупку материалов будешь отдавать? А если ты их не отдашь в банк за строительство трубы и не вернул, ты же банкрот.
Ты имеешь в виду, что государственные деньги, они кинематографистов развращают, что Они ли? расслабляют. Да? То есть Я не скажу, что развращают. Это благо. Благо, что государство дает деньги. Но нельзя к ним относиться как к какой-то манне небесной и не задумываться о том, что, блин, у меня же есть то, что, например, дай иранцам, вот им дай $1 миллион, они сделают шедевр. Вот честное слово. Причем не надо никаких звезд им. Львиная доля фильмов вообще иранских снимается, ты не поверишь. Людей берут с улицы. Многие иранцы любят сниматься в кино, если их еще пригласили и дали сниматься. Они когда спрашивают сниматься, а им режиссер говорит, да мы уже снимаем. И выдаются реалистичные фильмы. О чем говорил в 1979 году Хамини. Он говорит, хватит, ребят. Ну, было вот, мы попробовали в Голливуд, в Болливуд. Ну, он говорит, хватит подавать горькую пилюлю в сладкой упаковке. Снимайте людей, что их заботит, вот как заботит. Не надо вот этих эффектов. Но я уже все сказал. Я не согласен на брак своей дочери с этим мальчишкой. И где же моя дочь? Вчера допрашивал одного парня из числа ярых коммунистов. Боюсь, когда наши русские друзья услышат эти новости, для тебя это плохо кончится. Кто там? Это Амин. Мне сложно писать портреты незнакомцев. Я должен понимать, что за человек передо мной. Улыбка делает вас привлекательнее. Эта иностранка очень умна. Она либо играет с нами, либо ждет подходящего случая. Это говорит дочь генерала Афшара. Я готов отдать что угодно, лишь бы только сделать тебя счастливой. Значит, моя сестра привлекла твое внимание? В самом деле, ей для этого даже не пришлось особо стараться. Как? Вы насмехаетесь над муками святого имама Хусейна? Пригласил меня в общество искусствоведов. Ты не должна была туда ходить. Дама с портрета. В следующий раз я тебя так выпарю, как тебе даже и не снилось никогда. Запомни это. Режиссер Саид Сальтани, продюсер Арман Заринкуб. Западные фильмы, ну, многие наши фильмы, я отделяю советский кинематограф, все-таки там была совсем другая история. Мы формируем взгляды, мы навязываем ту или иную идею своим фильмам. Иранский фильм не занимается этим. Он дает историю того или иного человека, или той или иной семьи. Вот как она происходила, и не диктует тебе какую-то мораль. Ты закутался вечером в плед, взял рюмку чая или чего-то там еще взял, включил телевизор и погрузился на 2 часа в этот фильм. Ну, на самом деле, так оно, прям так это выглядит, или все-таки феномен Шахразады, той же самой иранско-турецкой, которая сейчас штурмует все арабские рынки и многое другое. Отличный коммерческий проект, на самом деле, но он же напрямую противоречит, завернувшись в плед там, и так далее. Это хороший, так «1001 ночь», вот этот проект, который был. Он же противоречит этому, или это какая-то новая волна иранского кино? Ну, вы знаете, это все равно в Иране не считается иранское кино. Это турецкое кино. За рубежом его рекламируют как иранское кино, потому что идеология против этого сериала, мне кажется. Угу. Да, ну, кстати, к вопросу об идеологии. Я бы не назвал бы это идеологией, это скорее серия, скажем так, я это называю это харам, это не харам, то есть что-то, вот насколько на киноязык влияют вот эти вот ограничения, наложенные, это не цензура, это вот я не люблю это слово, потому что если у культуры есть какие-то базовые принципы, то соблюдать их или не соблюдать, это жить в этой культуре. Опять вы задаете мне такие вопросы, которые Ну, а мне как? трудно ответить, но я люблю быть всегда откровенен. Дело в том, что то, что дома происходит у народа, он отличается от того, что государство хочет показывать. Дома у тебя может быть все свободно. Не знаю, даже до того уровня, который могут даже употреблять, например, алкоголь. Дома гости приглашают, садятся, он практически как в российские семьи в гостях. Мне говорили Но о том, что очень радушно. Никогда об этом государство не хочет даже признаться. Поэтому всегда в кино, которое дает разрешение для показа, все эти кадры, где пьют, гуляют, танцуют, веселятся, не знаю, как-то, их надо все убрать. Поэтому
есть ограничения, к сожалению, пока. Алексей, ирония судьбы не заходит, да, гарантированно. То есть иронию судьбы мы в Иране не покажем. То есть у нас все наша киноклассика, за редким исключением, практически в этом плане едет мимо Ирана, правильно? У нас любят показывать, как главный герой, у него грустно, он напился, да. Я больше скажу. «Холоп» не зайдет. Нет. Хотя идея обалденная, но то, Не, как они летят в самолете, или как он выходит из машины... А ремейк «Холопа», как сейчас, например, арабы делают? Его надо адаптировать. Мы можем сказать точно, что иранцы смотрят американские фильмы, которые, бестселлеры. При этом то, что там происходит харам, просто раз сцена, два сцена. Вот сейчас зашел в подъезд, и зачем-то он уже утром скачет на лошади. Что было между этим, никто не знает. Ладно, что-то было. Если говорить харам, нельзя трогать женщину рукой даже в фильмах. Но при этом иранцы снимают шикарные романтические фильмы. Так вот это меня и удивляет, да, больше всего. То есть, нет, там и взгляды, понятно, что мы утратили уже эту способность, но тем не менее. Но именно мы ей обладали. Иранское кино зиждется на итальянских фильмах последнего столетия. Поэтому я не скажу, что иранские фильмы это вообще прям уникальные. Нет, они выстроили свою методику подачи контента таким образом, что он соответствует нормам ислама, не позволяет перейти границу харама, и при этом он действительно заходит. И заходит, правильно, как фестивальное кино. Мы его таким образом квотируем, как фестивальное. Но на самом деле, если расширить то, о чем снимается фильм, вот что Араш говорит. Денег нет, да, окей. Есть история, есть факты, которые надо переосмыслить. И надо быть готовыми вместе сесть поговорить, сценаристами с той стороны, сценаристами с нашей стороны. Если это сделать как продукт, да, у них нет финансирования. Но мне кажется, нам, как государству, крайне важно подать о себе честную информацию. Что хотел Грибоедов-то? Грибоедов сам пришел к Николаю и говорит, а давай, вот не надо половину, вот то, что они нам должны, мы им прощаем. Или переносим на долгий срок. Что там замминистра написал? Запрещаю, чтобы все сделал. Он не знал в тот момент, что он послом станет. А когда поехал, ему с этими вычеркнутыми доставь все деньги, вытребуй все, что только возможно. Ему навязали то, что сказали министерство, хотя у него был подход другой. Он другой человек был для Ирана. Он видел, как жены шаха срезают серебряные и золотые пуговицы своих одежд, переплавляя их и отдавая в виде контрибуции в Россию. Он понимал, что уже все, дальше давить бессмысленно. Дайте им отсрочку. Они были готовы идти на отсрочку. Это опять Грибоедов. То есть у нас Грибоедов... Я как пример. Я понимаю. То есть Грибоедов это прекрасно. Но в данном случае очень хорошо, что мы эту на самом деле тему затронули. А вот давайте так я задам вопрос. А какие жанры иранского кино хорошо бы зашли в России? Вот какие вообще, что порекомендуете? Я знаю, что вы занимаетесь дистрибуцией, есть проекты. Вот что из этих жанров хорошо зайдет? И какие российские жанры хорошо бы зашли в Иране? Я думаю, сейчас, в данный момент, для того, чтобы привлекать российских зрителей, лучше шпионские, полицейские, экшен какой-то сейчас. Экшен такой, да? Такой вот. Да. Угу. А Россия, к сожалению, пока должен только такие мужские кино выбирать. Я оберегаю наши законы и многострадальный народ. В Иране шпионов всегда ждет только один конец.
выбирать для показа в Иран. Не знаю, тоже шпионский. Араш, Тоже помнишь? исторический, как Мосгаз, например. Сериал Мосгаз. Интересно. Адмирал. Такие. Но Адмирал тоже можно. Но нужно сначала в сериалах, чтобы люди сидели и ждали документалистика? второго. Вот, документалистика, конечно, я еще несколько лет тому назад предлагал Россию, что давайте, когда спутниковое вещание было свободно, я даже предлагал тогда, что даже голос, даже спутник этим занимался, потому что я помню, была передача «Россия Альем» на 20 часов, вещание спутниковое. Я попросил, чтобы это 4 часа, которые свободно, вы просто показываете природу России, потому что иранцы не знают вообще. Иранцы, да, слышали и знают, что Россия является самая большая страна в мире. Но там есть Камчатка, там есть, не знаю. Хорошо, а у меня к вам... Никто ничего не знает про это. А у меня к вам ценная идея. У нас хорошие отношения с Российским фондом поддержки регионального кинематографа. И я с удивлением узнал, что у них более 200 документальных фильмов о России, и часть из них, вот мне прислали список, отобрана таким образом, чтобы соответствовать требованиям иранского зрителя. Это документалистика. Вот для этого было ли бы такой проект интересен, как вы думаете, иранцам? То есть, видимо, документалистика, снятая в российских регионах, рассказывающая о российских регионах, это не какие-то, извините, пропагандистские вещи, это люди, что называется. Вот как думаете, интересно? Я думаю, и не только интересно, и должно быть так, потому что это информационное. Тогда я вам... шаг. Вот. И тогда у меня вопрос. А какие наши фильмы зашли бы в Иран? Наши фильмы, если говорить современные... Современные, потому что мы вот, Араш сказал про полицейский крайм, такие мужские серьезные фильмы. Насколько я понимаю, у вас они тоже есть. Что бы вы назвали в данном случае? Ну, какой-то сериал, может быть. Иранский или российский? Иранский. Ну, да, это Магер, Магер в первую очередь. А что российское бы? Российское в Иран. Ну, вот, как я и назвал, на мой взгляд, фильмы исторические, которые показывают во многом, возможно, царскую Россию. Они костюмированы, они красивые, яркие. Во-первых, иранцы хорошо знают творчество Чехова. Они знают хорошо творчество Достоевского, очень уважительно к нему относятся. Встречая много иранцев, когда начинаешь беседовать, он: слушай, я читал вот «Преступление». Я говорю: ты «Преступление» смог прочитать? Я когда был молодым, для меня оно не заходило просто. Если мы говорим о преступлении и наказании как об продукции, которую хорошо знакома иранцам, мы недавно сняли «Преступление и наказание». Не надо это говорить, это очень тяжело было смотреть, потому что были нарушены все каноны.
Да. Нет, про канон главный был нарушен на фоне современного Петербурга. Актеры, блестящие, гениальные актеры, говорили длинными достоевскими предложениями. Тяжело было смотреть, перевести с древнего, старорусского на современный русский, это, конечно, задача та еще. Я бы показал, если возвращаться, кто больной, там не больной, смерть... Везир Мухтара? Да. Но это старые... Это старый фильм. А из 2009 современного-то год, что? да. Потому что если мы же... Тут вопрос заключается именно в чем? Вот тот же Магер, он буквально свежий, он совсем свежий. Мы упомянули «1001 ночь», да, турецкий, с иранским участием, но это тоже свежее. Что российское-то вести туда? Вполне могло бы зайти вверх. Это история баскетбольного матча. Движение вверх? Движение вверх. Да. Против американцев, так или иначе, эти темы связывают. Главное, чтобы это не было и не казалось для иранцев. Я мучительно вспоминаю, есть там харам, там резать-то нечего на самом деле. Нет, Если честно, там вообще нечего резать. Там спорт, чистейшего воды Нет, спорт. там вообще ничего нет, ни мини-юбок, ни... в кадре сцена, никто не... где они, может, выпивают шампанское, тоже надо убрать. уберем, да. Не зайдут темы, к сожалению, не зайдут темы про Великую Отечественную войну. А почему? У Ирана Я знаю, что в собственное Индии не отношение. заходят темы про Великую Отечественную войну, а в Иране-то почему? Но Я могу ответить, по большому счету. будет отвечать? Гитлер сделал все от него зависящее, чтобы опереться на Иран, как на своего ключевого союзника в регионе. И это как раз пример яркой политики, пропаганды того рода, которую можно и нужно брать за пример. То есть иранцам рассказывалось, какая это великая страна, Иран, какая у них большая история. Сколько стран и сколько исторических периодов прошли, перешагнув Иран не растворился. Иранцы какие были, так и остались. Да, в Иране сейчас живут множество национальностей, которые ранее как таковой Иран не включал, но это многонациональное сообщество себя считает Ираном. То есть в этом плане мы, кстати, китайцы и иранцы совпадаем. Очень То есть сильно совпадаем. Мы многонациональные страны, но при этом мы себя считаем россиянами, русскими, люди, говорящие по-русски, вне зависимости от цвета кожи. Это русские, в Иране то же самое, в Китае тоже 40 национальностей, которые стали, собственно, единым ханьским народом. То есть. Именно поэтому, когда в 41-м году англичане вместе с нашими договорились о том, что надо исключить фактор входа Ирана в Вторую мировую на стороне гитлеровцев, с севера советские войска, с юга английские войска вошли в Иран. Мы предотвратили это участие. Даже, кстати, и кровь была пролита. Иранцы все это помнят тоже как период оккупации. А кто об этом рассказывает? Тут еще надо интересно, извините, пожалуйста, еще интересный факт, что англичане после войны такое соглашение было, что все, уже война кончилась, Россия, Советский Союз, Америка и англичане выиграли войну, и поэтому они должны уже покидать Персию, Иран. Вот. Англичане сразу ушли, а Советский Союз остался еще. А эта история тоже до сих пор напоминает. А сколько мы там еще лет просидели после того, как Я ушли? думаю, не больше года, но все равно не ушли. А проблема в том, что англичане тоже не ушли, но они взяли промышленности. Они остались там, где добивают нефть, они начали зарабатывать. Поэтому Россия, Советский Союз, он остался как будто он хочет, не знаю, завоевать еще какие-то части иранские земли, но потом, благодаря англичане и американцы заставили, что это так нам говорят, что заставили, что Сталин все-таки решился и ушел из Ирана. Понятно. А вот у меня вопрос тогда, уже, что называется, понятно, что у нас крайне ограниченное количество фильмов, которыми мы сейчас можем заходить на 100-миллионный рынок Ирана. Понятно, что за редким исключением с фильмами заходить очень тяжело. Документалистика, как мы с вами выяснили, это перспективнейшее направление, особенно региональная документалистика. А теперь скажите мне, пожалуйста, а с мультипликацией у нас как все обстоит? Здесь-то что, все совсем плохо, и наши смешарики не зайдут, и иранские мультики не зайдут, или все-таки есть хоть здесь-то возможность сотрудничать и обмениваться? Как думаете? Я думаю, очень большая перспектива и возможности сотрудничать, тем более
Мы уже имеем опыт хотя бы совместного производства российские мультфильмы с помощью иранских студий. То есть это есть. Да. Но по поводу продажи уже готовый продукт, я думаю, опять из-за того, что ни россияне, ни иранцы не знают, каким образом они должны подавать контент своих рынок, всегда возникают проблемы. Поэтому до сих пор не иранские мультики, как говорится, поставлены правильно, грамотно в российском рынке, но не российские. Хотя советские мультфильмы в Иране были, я смотрел. И они хорошо смотрятся, вот И советские. до сих пор тоже хорошо. Это «Ну, погоди», или тот, я помню, «Каникулы». Простоквашино? Нет, этого... Бонифация? Да. «Каникулы Бонифация». Вот. Сейчас в Иране тоже показывают Маша и Медведь, конечно, но... Вещи, как вот, почему нет между нашими странами таких вещей, как образовательные, такие вот миссии, что называется, бизнес-миссии с образовательным компонентом, когда мы рассказываем, допустим, российским производителям контента, что это за рынок, знакомим с теми, кто реально игроки на этом рынке, просто знакомим, не обязательно. То есть это такой вот, знаете, расширенная вещь. Может быть, в рамках вот этого соглашения, которое подписано, это тоже можно будет реализовать? Это как-то меняет вообще фреймворк? Как минимум акценты такие надо ставить, и эти акценты, не просто оставлять в стороне, потом, расставили точки, здесь не расставили и получилось. ушли. Да. Это вопрос отношения просто к тому или иному делу, которое вот в Иране оно одно, у нас другое. У нас, как правило, ты получил деньги, ты выпустил продукцию, здесь заработал, там не заработал, не получилось. Иранцы как-то стараются подходить все-таки к коммерциализации более серьезно. Себестоимость продукции, например, в Иране, она значительно дешевле продакшн, чем у нас. Это факт. Почему мультфильмы, почему Араша рассказывает, что у нас никакой опыт есть. Компания снимала там на непонятно какой руке продукцию, которая в итоге выходила и достаточно хорошо смотрится в России. Можно назвать несколько там с тех же сериалов, в которые мы участвовали, правильно? Не только сериалов, и полнометражный «Кощей бессмертный». Тоже «Кощей»? было, да. Это Мультик или... это полнометражный мультик, да. Что ж, «Кощей» в прекрасно. начале, да, участвовали. Я «Кощей» начал, да, это совершенно... То есть это паровоз, со студии «Паровоз», компания «Сафир Animation». Были долгие, в общем-то, отношения, многие сериалов. Мы участвовали, даже в титраже есть все это. Лео и Тиг, не знаю, Геройчики. Патруль, да, геройчики. То есть достаточное уже количество продукции. То есть мультики не умерли, здесь нет вот этого вот, здесь нет такой вот... До 22 года до СВО было очень хорошо, а потом, когда Россия уже потеряла рынок, скорее всего, мне кажется, это YouTube, и стало у них меньше производства, как-то они начали как-то решить свои вопросы внутри. А раньше заказы они давали и индийские студии сделали им, армяне сделали, иранцы сделали. То есть участвовали в производстве анимации. Международная кооперация была достаточно серьезная. Да, сейчас я не знаю, что произошло. Есть совместный российско-иранский проект, компания, которая достаточно давно работает, ты ее знаешь. Они сейчас работают активно, а больше, вот, честно говоря, я ничего не слышал. Ну что ж, я вот на этом хотел бы, во-первых, поблагодарить наших гостей за совершенно, во-первых, за совершенно откровенные, на редкость откровенные ответы. Прошу прощения, какие вопросы, такие ответы. И Алексея, про Грибоедова, я еще раз повторяю, мы с вами поговорим отдельная тема, потому что она роскошная. Я вот как человек, сам сценарист, просто понимаю, что здесь надо садиться и снимать, потому что и здесь как раз может получиться один из первых проектов, которые наши могли бы, если нас слушают сейчас коллеги, это могла бы быть тема, которая и тут это и боевик, и история, это современная, совершенно шикарная тема. Коллеги, я хочу вас поблагодарить, огромное вам спасибо. Спасибо, что назвали конкретный проект, которым нашим слушателям тоже можно будет, надеюсь, представить. Спасибо большое.
Спасибо, Алексей, Спасибо. тоже. Спасибо.